Здравствуйте, дорогие друзья! С вами канал Салар Файхан. Вот, сегодня мы с вами сделаем вот такой самолет, вот такой самолетик, мини-самолетик с флажком. Ну что, приступим к делу. Ну, вот его детали. 2х8. 2х6, такие 1х3 крылья, квадратик 2х2, такой большой 2х1 двое, 2х3 двое нужны, 2х1 маленький, нам нужны таких трое. Теперь такая деталь, одна, такой нужен один, такой одна, таких 4 штук, таких нам надо 1 штук, таких деталей тоже 1 штук, такой флажок, без разницы какого знака, скорпиона или такой один, таких 1х1 плоский двое, и последний такая деталь. Хотите, не хотите? Если хотите, ставьте, не хотите, не ставьте. Ну что, приступим к делу. Итак, друзья, мы берем деталь 2х8, 2х8 и 2х6. Прикрепляем их вот так. Вот так их прикрепляем. Теперь берем такие и вот так их ставим их вот так.